очень много цифр у нас, очень много дат, очень много встреч. Но тоже хотела говорить цифрами, но передумала. Вы знаете, мы за эти годы столько дверей открывали, такие пороги обивались, столько мы встречались, столько СМИ приглашали. Наверное, многие из вас были с нами на стройке, когда каждый месяц, каждые два месяца приезжали к нам генералы в погонах, официально перед СМИ заявляли, что с первого числа эта стройка закрутится. Через два месяца проблемы приезжают снова, вот с первого следующего месяца эта стройка закрутится. 720 семей. Это много. Это очень много на сегодняшний день, наверное, остались одни эмоции. Потому что на сегодняшний день все наши походы, встречи, разговоры, просьбы, требования, они остались неуслышанными. Кому это выгодно? Надо выяснять. В 2004 году мы, моя семья, купили квартиру, проплатили 100%. Взяли кредит, через 4 месяца мы должны были въехать в новую квартиру. Никто не рассчитывал все эти годы, 6 лет, платить кредит. Никто не рассчитывал жить в таких условиях. Это вместе с военнослужащими. Все эти годы живут в ожидании, в кредитах, в долгах. Многих нечеловеческих условий, многих инвесторов с нами уже нет. Многие уже родили детей, у некоторых появились внуки. Люди собирались жить в нормальных условиях и приняли для этого все, чтобы воспитывать новое поколение свое, воспитывать своих детей. На сегодняшний день мы не видим даже перспективы этого говорилось о том уже, что есть деньги, есть возможности продлить это все. Почему опять все застопорилось? Почему опять нас отбросили минимум на два года назад? Мы пытались даже искать инвесторов, которые могут прийти на стройку. Есть выгода в этой стройке, чтобы достроили объект. Мы идем уже на сотрудничество, пытаемся договариваться, ищем. Но все стоит на том же месте. Я бы очень хотела обратиться от имени всех этих людей, от имени всех этих семей, от имени военнослужащих, потому что на всех митингах ребята, которые нас охраняют, чтобы мы не нарушали общественный порядок, после митингов подходят к нам и говорят, вы же и за нас боретесь, вы же за наше жилье тоже здесь стоите. Мы мысленно все с вами, да, мы не имеем права, но мы тоже хотим жить в этих квартирах, мы их долго ждем, очень долго. Я бы хотела обратиться со своими эмоциями, с эмоциями этих людей к нашему пану президенту. Виктор Федорович, мы очень долго ждем, мы очень долго пытаемся что-либо предпринять, сделать. прошли уже, сменились правительства не однажды. Мы обращались и к тем правительствам. Мы живем в цивилизованном европейском государстве. Наверное, пора уже нас услышать. Наверное, пора уже что-то предпринять. 11 лет. Пожалуйста, услышьте нас. Якщо ми звертаємося безпосередньо і сподіваємося на підтримку президента, то знову ж таки хочу нагадати, що вчора він мені стані сказав, що основною владою в Україні на даний час, і це завдяки новій владі, є український народ. Ви знаєте, дуже хотілося в це вірити. Але ось наша ситуація ще раз підтверджує, ми не є і не владою, і ми є тільки прокачами почути цю проблему. Знову ж таки, проблема не тільки приватних інвесторів. Ми єдиний, і це підтверджує Міністерство регіонального розвитку, ми єдиний в Україні об'єкт, де залучені такі бюджетні кошти. Якби ми вкладали в якусь приватну будівельну компанію, це, можливо, справді були б наші стосунки з приватним будівельником. У нас не приватний будівельник, у нас державна структура замовник. у нас державні залучені кошти. І, мабуть, сьогодні це справді завдання держави вирішувати вже цю проблему.